общем, решила я сегодня записать для вас видео про то, как я лечу детям насморк, кашель, начало простудных каких-то болячек или инфекционных. Начнем с того, что практически все уже знают, что при любых возникновениях легкого кашля или насморка нужно много пить жидкости. Это самое первое. Много жидкости, и воду, и соки, и чай. Чем больше ребенок пьет, тем лучше. Компоты. Второе, что мы делаем, это ингалятор. Вот, в ингалятор я заправляю физраствор, иногда с какими-нибудь капельками для ингаляции, растворы для ингаляции есть. Вот, то есть с физраствором там, как, по назначению, либо я сама уже знаю просто какие дозы у моих детей, заливаем, и где-то 2-5 минут ребенок дышит, и сразу же виден эффект. Где-то минут 5 и начинается сильно прокашливаться, насморк сразу прочищает нос, потому что влажный воздух, он тоже все слизистые становятся из сухих во влажный, и все это все уходит, ничего там не засыхает. Еще одно, тоже физраствор, набираю в шприц и промываю нос. Промываю не сильно, тихонечко, почти так же, как капельки, если закапать в носик. Но тут, конечно, если сравнивать с каплями, то объемы разные. Капелек мы несколько в носик закапываем, а физраствора, ну, где-то по пол шприца на каждую ноздрю. И потом либо ребенок сам сморкается, если умеет, либо вот такой респиратор, по-моему, или как он называется, не помню. Все банально и просто. Сильно мы практически не болеем. Но когда температура, я использую нурофен. Нет, нурофен мы использовали раньше, сейчас я его очень редко использую, потому что замечаю, что с каждым разом все хуже и хуже он помогает. Видимо, все-таки вызывает привыкание в организме. Сейчас мы используем эфиралган детский. Он помогает прекрасно, что в нурофене, что в эфиралгане. Парацетамол на первом месте. Можно, конечно, парацетамол. Если ребенок не сильно против и спокойно относится к горьким таблеткам, может их быстро запить, лучше парацетамол. Но дабы не сильно травмировать ребенка во время болезни, потому что ребенок болеть не боится, а он больше боится лечения этой болезни, я даю что поприятней. Вот. А моим детям поприятнее, конечно, выпить какой-нибудь сладкий сироп. Хотя старший у меня пьет сироп и спокойно практически, иногда там немножко поконючит, попьет воды или соком там запьет, и все, спокойно. А вот у младшего проблема. Младший истерит иногда так, что в него ничего не запихнешь. Вот все, в принципе. Обильное питье, ингалятор, промывать нос. Это все без температуры. Кому были полезными, пишите. Будет приятно с вами пообщаться. Если будут вопросы, тоже задавайте. Всем отвечу. Всем пока-пока.